Сверлить толстую сталь очень просто, даже обычным шуруповертом. Если вы хотите получать удовольствие от этого процесса, а не мучиться каждый раз через 5 минут затачивая и перетачивая сверло, то не нужно сверлить на высоких оборотах. Если мы будем сверлить на высоких оборотах, сталь, а также сверло будет накаляться, тупиться и, возможно, даже ломаться. Сверлим на средних небольших оборотах с умеренным нажимом. И не нужно будет перетачивать каждый раз сверло. Мы можем сделать столько отверстий, сколько необходимо. Главное, следуйте этому правилу. Небольшие обороты и умеренный нажим.
первые. Да, это чудо все-таки поехало не так хорошо, как хотелось бы, но все же. Заводил очень долго, дрынькал до потери пульса, практически до посинения. Разобрал карбюратор, нашел две причины. Первая — это рассохлась мембрана, а также отломалось два усика. Удивительно, как могли обломаться сразу два усика. Эти усики находятся на мембране и отвечают за корректную подачу топлива. Это старый карбюратор КМП-100. Ремонтировать его, а также покупать аналогичный я не буду. От этого карбюратора ничего эффективного мы не получим. Представляете, карбюратор 88 года. Да, вот эта техника. Но все-таки до этого времени она работала, до того, как попала ко мне в руки. Поэтому будем ставить новый производительный карбюратор, например, от скутера, от мопеда и так далее. На сегодня это все. Спасибо, друзья, за просмотр. Всем пока.